Меня зовут Лиза, и сегодня я снимаю долгожданный влог. Сегодня будет очень интересный день, очень насыщенный, и также завтра, я думаю, тоже. Поэтому влог мне прям стоило снять. Сегодня я со всей почти своей семьей поеду куда-то там, я честно не знаю куда, отдыхать, есть шашлыки и внимание с палатками. Я никогда не была в палатке. И для меня это что-то новое, что-то очень интересное. Да, может быть, сейчас каждый день ездят в палатках дети, отдыхать в палатке, а я ни разу не была, поэтому для меня это очень интересно и что-то новенькое. Время 19:20, и я недавно проснулась, точнее в 9, и я уже второй раз записываю это видео. Сейчас я пойду умываться, чистить зубы, все дела, приводить себя в порядок, делать прическу. Кстати, да, еще у меня сегодня у бабушки день рождения, поэтому ее я уже поздравила. Также поздравляю видео, спасибо тебе за все, спасибо, что ты у меня есть, и еще раз с днем рождения. Вот, а также я подарила уже ей подарочек. И у меня есть, кстати, пакет, который я беру на случай жизни с собой. Если мне будет прям очень скучно, то у меня есть такой пакетик, в котором много разных вредной штуки. Потом надо будет все это дорабатывать на тренировках. Но, в принципе, я думаю, один раз в жизни можно. Ой, жвачка Мендес. Дальше мармеладки называют со вкусом колы, лайма, вишни, ванили. Дальше бомбитики, это конфеты, которые типа очень-очень кислые должны быть, но я это уже покупала, иногда они бывают вообще не кислые, типа. Я надеюсь, они очень средние. Вот, они со вкусом арбуза, я не понимаю, зачем мне дали со вкусом арбуза, потому что мне кажется, это не очень, но я не пробовала, но мне кажется, не очень. И Bubble One тоже с арбузом. Я это брала в одном магазине, что ли. Далее, батончик такой мини-вид, здесь написано стройность, да, но я не уверена, что он ППшный, потому что там калорий очень мало. Далее, чипсы с крабом, вот такие китики, и остается один чупсик, вот, с виноградом. Все, это, то есть мне на 2 дня, если мне будет прям очень-очень вкусно, или я что-то буду смотреть, или я захочу что-то сладенькое. Вот, ну я думаю, я уже в дороге открою, потому что их нам час, немного, но все же. Так что я сейчас пойду умыться, зубы, приводить себя в порядок, потому что у меня еще также пить чай, горячий чай, потому что у меня голос вообще не орёт, 12 мы уедем, и поэтому мне надо уже поскорее собираться. Оставайтесь вместе со мной до конца видео. Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Give it to me, baby. Baby. Yeah. В общем, я уже собралась и собрала все свои вещи. Я проверяла, как у меня рюкзак открыт. Сейчас мы сидим на улице, ждем, когда другие будут готовы. И нам позвонят, когда мы поедем. Всем привет, ребята, и мы уже приехали на место, куда должны были приехать. А также я бы хотела сказать, что если на фоне будет слышна очень музыка какая-то, и меня будет еле слышно, то извините, пожалуйста, потому что я ничего не могу делать. Машина, из которой играет музыка, прям рядом с нашей палаткой, и поэтому я ничего не могу сделать. Что я хотела бы сказать, то что у нас, то есть тут есть такой мини-лагерь, в котором несколько палаток, да, 5. Еще сейчас некоторые приедут, еще 2 человек, 3, скорее всего, человек приедет, вот. И я уже искупалась, чуть-чуть мы поели, потом, когда другие приедут, мы будем делать шашлыки, в общем, все очень-очень классно, но единственное, сейчас очень-очень жарко, и поэтому приходится купаться, речка, но у нее дно типа в колосьях, можно так сказать, и поэтому не очень. Но в принципе, если ты захочешь, то искупаешься, потому что вода теплая достаточно. Вот. Также здесь есть пляж, но до него надо шлепать, и там вода очень хорошая. Поэтому иногда можно там купаться.
И что я хотела бы сказать, то что я хотела бы вам показать сейчас палатку и что я с собой взяла. В общем, я хотела вам показать, что находится в палатке, что я с собой взяла, но что-то пошло не так. И сейчас я с мамой, Полиной, это моя племянница, и еще там с бабушками идем на речку, озеро, не знаю, что там. Я вам говорила или не говорила, не помню, то, что где мы, то есть там рядом прям буквально в метре от наших палаток есть вода, в которой можно купаться, соответственно. Но там дно, ну, такое. А там, типа, дно вообще идеальное. И поэтому мы сейчас идем туда купаться. А потом, как придем, уже я вам покажу, что находится в палатках. Очень сильно надеюсь, то, что покажу. Я купалась, потому что типа, там было много народу, господи, как я боюсь этих всех слепней. Ну так вот, и там было много народу, и я не очень захотела снимать в плане того, что нас. Чужих там было 2-3 человека. Вот. Но я сняла место, где мы были. И сейчас мы обратно идем, так сказать, можно в свой лагерь. Я не знаю, чем я буду заниматься, но если что, с вами встретимся. И сейчас я бы хотела вам показать, что у нас находится, какая палатка и так далее. Потому что я вам обещала чуть ранее. В общем, сейчас, кстати, у нас на улице стало чуть попрохладнее, и солнце ушло. Кстати, время сейчас 17:40, то есть без 26. Здесь мы где-то с 3, что ли, вот так. И давайте я вам покажу уже. У нас самая обычная типа палатка. Тут мини-окошечко. И тут у нас матрас, он темно-темно-зеленого цвета. У меня здесь есть еще вещи. То есть здесь есть фиолетовый рюкзак от бабушки. Дальше вот это на черный день пакетик. Тут разные типа вкусняшки. Из этого всего я открывала только чипсы. Дальше еще один пакет, здесь у нас одежда. Далее мой рюкзак. Тут, много всего, очень прям много всего. И сейчас давайте я вам покажу, что здесь есть. Я брала с собой фотоаппарат, чтобы можно было пофоткаться и какие-то моменты красивые снять на камеру, а потом вставить в этот ролик, потому что на фотоаппарате качество гораздо лучше, чем на моем телефоне. Сейчас, допустим, снимаю на телефон. Также я взяла свой планшет с собой, чтобы также подставка для планшета и уже разная одежда на разные случаи жизни. Я взяла достаточно теплую также одежду, если ночью будет холодно. Вот. У нас, короче, Артем, и, короче, он ловил рыбу и поймал дерево. И леска теперь на дереве застряла. Отлично просто. Вот. Джонни! Ты на дерево решил залезть? Джонни! Это Джонни. И он пристает ко всем. Он может повиснуть на ноге. Джонни! Вот речка. Сейчас, кстати, был дождик, ну он такой, псик-псик. Не очень сильно. Да. Но ветер был очень сильный. Я очень надеюсь, что ночью будет не так уж холодно. Очень тепло. И да, будет тепло. Да, и типа я хочу искупаться, когда будет рассвет, когда будет закат, точнее наоборот. Вот. Будет очень круто. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Знаю, мы сегодня точно не уснем. Знаю, будем до утра смотреть на звезды. Тебя греют мои руки и костер. Так
красиво поднимает искры в воздух. Ветер ласкает глаза, солнце уходит в закат. Кто был со мной до конца, с теми ни шагу назад. И вот мы стали сильней, но накрывает тоска. Я соберу всех друзей, и тогда звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это ю... Мы, короче, в машине, в открытой. И будем ехать. Ехать, да. Мы знаем, Ну давай там, гази! Юность моя, это юность моя. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Слышит музыку уже весь двор, и мы ставим это на повтор. Ревет мотор, катим вперед, в центре уже отдыхает народ. Ты прибавляй звук, настежь окно, снова на всю из колонок добро. Пара друзей, также подруг, не предам их, и на сердце мечту. Две белые косички подлетают наверх, я тебя целую в губы, и ты в ответ. Подходи ко мне, только закрывай дверь. Я хочу побыть с тобой наедине, за стеной бит и бас гремит. Мы сейчас сидим на УАЗике, поедем за дровами и будем сидеть как бы тут, но как бы здесь не ездим. Типа. Мама! Господи, как не страшно. Кто тут сидит? Мы. Ты держи, потому что она будет это вот так, чтоб тебя, то есть ты ее в ту сторону вот так отталкиваешь. И ты тоже держись. Поеду. Прощай, вдруг последний раз в жизни видимся. Наклонитесь все, наклонитесь сюда, на меня. Зачем? Так, Если что, чтобы на вам похороны к нам приди. Если что, просто выпрыгивайте. Да! Да сейчас прям. Спасибо, успокоил. Добрый родственник. Да, добрый дяденька. А мы тебе рубашки не купим. Да. Мы же тебе рубашку должны. 2. Мы просто когда были маленькие, мы порвали рубашку. Ну, побесились. Да, он из двоих взял на руки. Через что? Да? Чё? Я не знаю, хочется. Медленно. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность Понимаете, моя. как бы мы едем вот на этой штуке, как бы тут нет ничего, да? И одно поле, ну как бы... Выйду в поле с конем. Мне нечего сказать. Давай, давай! Ой, ямки! Женечка, мы тебе все простим, не гони! В общем, мы уже покатались на УАЗике, вроде так называется. Короче, не важно. И сейчас мы бежим, прям гоним на пляж. Тут недалеко от нашего места есть пляж. Чтобы сфоткаться с закатом просто в воде. У меня есть полотенце, потому что я уверена, что будет очень холодно. Я надеюсь, что мы успеем, потому что уже заходит как бы солнце. Мы даже собачку. Да, Джоником. Да, мы Вот. с нами. Так что я надеюсь, что мы успеем сфоткаться. И, кстати, все фотки В Инстаграме. да, в моем инстаграме. Так что ссылка, как всегда, на мой инстаграм будет внизу в описании. Так что переходите. сразу летят. Ага. Как на Я перегонке. думаю, не видно будет. Ну, короче. Прям как на перегонке летят. Really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. Мы уже искупались. И помните, я вам говорила, то, что я хочу, типа, чтобы был закат, видимо, что закат, короче, за лесом, типа, там деревья, и не видно. Поэтому закат
не получилось сфоткать, точнее с закатом. Вот, но в принципе я сняла видео слоумо, типа просто волосы, как развиваются. И в принципе получилось достаточно классно. И я думаю, я это красиво смонтирую и будет классно. Вот, сейчас мы идем обратно в свой мини-лагерь, можно так сказать. И я не знаю, что я сейчас буду делать. Ну, для начала, наверное, я буду высыхать волосы, пусть у меня посохнут. И все такое. Кстати, когда мы шли, Джоник тоже с нами пошел. И он сейчас рявкнул на какую-то там женщину с мужчиной и даже чуть-чуть укусил. Но она сказала, что это не больно. Мы, конечно же, извинились. Вот так вот. В общем, сейчас мы идем домой. Можно так сказать. Мы сейчас делаем шашлычки. Вон там костер, но все под присмотром, ничего опасного тут нету. И также там мы делаем шашлыки. Вот. Вон там. Танцуем. В общем, еще раз всем привет. И время сейчас 49 минут, без 10 час. И у меня не получилось поспать, потому что когда мы закрыли палатку, было очень жарко. И комарики, их типа немного, но меня они же дрожали, и я не могла уснуть. И, в общем, вообще ужас. А еще тут на улице смеялись. Я такая, ладно, выйду, не буду спать сегодня, потом приеду домой и отдыхаюсь. Вот, так что поэтому сегодня я не буду спать ночью. Вот, может быть, просто полежу. И сейчас я сижу в машине, потому что у нас моросит дождик. Типа, не очень значительно, но если он разойдется, мы готовимся, чтобы посидеть в машине, потому что палатка у нас воду пропускает. Так что да. В общем, сейчас я сижу со всеми около костра, но я подошла, точнее, отошла подальше, потому что около костра прям очень-очень жарко и прям шпарит. Вот, поэтому я отошла чуть-чуть подальше. Мы сейчас до сих пор сидим около где костра, точнее. Тем временем время 2 часа ночи 13 минут. Мармеладки со мной. Сейчас мы сидим напротив места, где должен быть рассвет. И смотрим, когда наконец-то уже выйдет солнце. Потому что я, допустим, уже подустала сидеть. Вот, и, наверное, когда мы будем ехать домой, я, может быть, буду спать или нет. Ну, в общем, дома я вот 100% буду спать. Потому что я достаточно устала. А еще, короче, мы сидим напротив костра. Он у нас вообще в противоположной стороне. Смотрим такие, почему солнце не восходит? Потому что, ну, сейчас уже время... 4 походит. Да, без 14 минут 4. И сидим. Типа в это время уже должно чуть-чуть хотя бы расцветать. И это... Артём такой, а вы что сидите-то? Мы такие, рассвет изучаем. Он такой, рассвет-то в другой стороне. Тут закат был. Мы такие, глупые. А еще вот здесь... Ну да. А еще вот здесь очень много комаров. То есть просто ужас.
В общем, еще раз всем привет. Сейчас время где-то 7, и я не спала примерно до 5, потом я поспала где-то час, и я проснулась из-за того, что нас буквально затопило, потому что на улице просто был ливень. То есть, типа, вообще прям мокрый очень был. Допустим, если вышел бы на улицу, то ты как будто из души вышел. Вот. И поэтому мы все быстренько собрали и сидели по машинам. А у кого палатки водонепроницаемые, сидели в них, они оставались. Люди, вот. А сейчас дождь более-менее утих, поэтому я не знаю, что будет дальше. Может быть, мы уедем, может быть, останемся. Но, типа, сейчас все мокрое, и поэтому я не знаю, что мы будем делать. Ну, тут вот кто-то стулья расставляет, поэтому идемте сидеть на стульчиках. Кстати, я сидела в машине пока что. Вот. У меня на башке какое-то гнездо нерасчесанное. В общем, ребята, мы уже приехали домой, как можно понять по обстановке. И я, на самом деле, очень-очень устала. А когда я ехала в дороге, то есть обратно, я прям, так уже засыпала. Но мы ехали недолго, быстрее, чем туда. Мы доехали примерно за 45 минут. И я что-то как-то не очень-то поспала. Вот, и сейчас время 14:38. Я думала, мы поедем вообще вечером вчера, но так как у мамы занятия на репетитора английского, ей надо на занятия, а он не в 5, поэтому мы поехали после обеда, то есть в час мы выехали. И вот. Так бы я не против была бы еще там остаться, потому что это был самый крутой момент, наверное, из этого лета. И мне, в общем-то, очень-очень понравилось, как и ночевать в палатке, так и просто гулять там. В общем, было все супер, класс, и мне очень понравилось. Я надеюсь, что эта поездка будет не первая и не последняя. Точнее, как не первая. Для меня-то она будет первая, потому что я ни разу еще не была. Но не последняя, я надеюсь, это уж точно. И сейчас я уже успела ролик, то есть влог я снимала, точнее, снимаю влог, как это было понятно. И сейчас я смонтировала влог, такой мини-влог из маленьких кусочков, то есть отрывков роликов, в свой инстаграм, и там получилось даже очень классно. Скорее всего, вы этот мини-влог увидели в начале ролика и в конце ролика. Я над ним, кстати, старалась, и мне он достаточно понравился. Вот. Так что, если вы еще не подписаны на мой инстаграм, обязательно подписывайтесь, потому что там я выкладывала все в данный момент и вот в данную секунду, что я делала. Когда я не спала, что я делала, чем я занималась и так далее. Так что вы могли наблюдать за мной прямо онлайн, почти, можно так сказать. Но кто не подписан, тот пропустил, так что обязательно подписывайтесь. Но так как я очень сильно устала, и у меня голова мокрая, потому что мы купались в речке, и я спала с грязной башкой, точнее, я вообще не спала, то есть, и мы с Полиной и Катей, это ее мама, сидели просто около костра, разговаривали, все такое, встречали рассвет. Но, конечно, он был не такой эпичный, потому что были тучки, но все же. И, то есть, для меня это как будто все один день, хотя, типа, прошло 2 дня. Капец. И так как я очень сильно устала, мне надо всю эту грязь смыть, поэтому я сейчас пойду в ванну, наберу ванну с пенкой и буду лежать. К тому же на улице сейчас не очень жарко, и погода вообще подвела, потому что когда я решила пойти поспать, где-то в 6 утра, я поспала примерно час, приходит мама в палатку и говорит, типа, отодвинься, давай собирать вещи и так далее, потому что разошелся очень сильный дождь, прям вот был ливень, и мы пошли все в Газель, чтобы там посидеть, потому что, в палатке было невозможно сидеть, потому что дождь затекал просто почти везде. Вот, но все неописуемые эмоции мне все-таки очень сильно понравилось. Но сейчас я пойду в ванну.
Ребята, всем привет еще раз. И что я хотела бы сказать, то что сегодня вообще уже следующий день. Вчера как сходила в ванну, где-то я вышла в 4:30, в 4, и потом я попила чай и сразу же пошла в свою комнату, легла и сразу же уснула, потому что, я очень сильно устала, и для меня почти не спать 24 часа, это очень-очень трудно. Обычно я ложусь всегда рано и просыпаюсь где-то в 10-11, а это для меня, вообще не спать очень трудно было. И поэтому я сразу же уснула. Поэтому концовку этого влога я записываю сегодня. На этом мой влог подходит, наверное, к концу. Я надеюсь, что этот влог вам понравился. Вы поддержите его пальчиком вверх, подпиской на мой канал, также подпиской на все мои соцсети, мой инстаграм, моя официальная группа ВК, мой пиар-инстаграм и также мой тикток, на который тоже будет ссылка всегда в описании. Эти 2 дня мне запомнятся на очень долгое время, и они были, наверное, самые яркие из этого лета. Мне понравилось провести это время со всей своей семьей, так что, да. Если у вас есть возможность своими родителями, близкими, друзьями, заставьте их последний месяц лета провести время очень-очень круто. Выйдите куда-нибудь с палатками, отдохните, пожарьте шашлыки и так далее. Потому что самое ценное время – это время с вашими родными и близкими вам людьми. Но на этом мой влог заканчивается. Я вам желаю счастья, радости, добра. Не болейте, берегите себя, своих родных и близких. Ну а пока, всем пока-пока. Звук поставим на всю, и соседи не спят, кто под нами внизу. Вы простите меня, а потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Звук поставим на всю, и соседи не спят, кто под нами внизу. Вы простите меня, а потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Знаю, мы сегодня точно не уснем. Знаю, будем до утра смотреть на звезды. Тебя греют мои руки и костер. Так красиво поднимает искры в воздух. Ветер ласкает глаза, солнце уходит в закат. Кто был со мной до конца, с теми ни шагу назад. И вот мы стали сильней, но накрывает тоска. Я соберу всех друзей, и тогда звук поставим на все.